Сегодня Кожаный наконец-то снова забыл закрыть дверь. А это значит, я должен использовать шанс, чтобы увидеться со своей очаровательной соседкой. Я принарядился, оценил себя в зеркале. Ну, как сказала бы моя бабушка, жених. Перед зеркалом отрепетировал речь. Поеду, позову ее на свидание. Выехал в коридор, нашел квартиру соседки. Вроде это. Собрался с силами, постучал. Дверь открылась. Соседка была просто шикарна. Поэтому я забыл все, что репетировал. Она сказала привет. Я сказал здрасте. У вас есть соль? Господи, какая соль? Соседка сказала, что есть. Вынесла мне соли. Господи, ну и ссыкун. Еще раз собрался. Отрепетировал речь. Приехал к ее квартире. Она открыла. Я снова посмотрел на нее и тут же забыл слова. Минуту стоял, тупил. Она спросила, все ли со мной в порядке. А я был вообще не в порядке. Но я собрался и хотел было сказать поехали прогуляемся. Но вышло сказать поехали продуемся. Ой, то есть прогуглимся. Я понял, что это провал. Поэтому уже хотел было извиниться за беспокойство. Но соседка улыбнулась и сказала, что все поняла. Она не против. Фух, это меня очень обрадовало. Только ей нужно собраться. Она пригласила меня в дом, а сама пошла наряжаться. Не ясно, конечно, что она там будет наряжать, но я поехал кататься по квартире. Через полчаса я уже нарезал 10 кругов по дому, а моя спутница все еще не собралась. Я начал ее поторапливать. Она сказала, что должна выглядеть красиво. Нужно еще пару минут. Я тем временем поехал на кухню, и тут произошла самая неожиданная встреча. Я наткнулся на ее деда. Я немного перепугался. Поздоровался. Дед что-то был не в духе и не ответил. Я понял, что лучше его не трогать и свалить отсюда. Но тут дед со всего маху рухнул на меня. Ай, та за шо? У меня исключительно приличные планы на свидание с вашей внучкой. Но дед молчал. Так, стоп. Дед, ты как вообще? Он молчал. Твою микросхему. Я что, угробил деда? Этого еще не хватало. Дед, вставай. Подай признаки жизни. Я в панике начал нарезать круги по комнате. Пытался как-то поднять дедулю. Ничего не выходило. Тем временем на шум приехала девушка. Увидела эту картину. Я сразу сказал, что я тут ни при чем. Она строго на меня посмотрела. Потом на бездыханного деда. Потом снова на меня. И сказала, что с дедуганом все окей. Он просто приколист, и это его традиционная шутка — прикидываться мертвым. Да ну нафиг такие шутки. У меня чуть мотор не остановился. Моя подруга сказала, что еще 5 минут и выходим. Какие 5 минут? Ты уже полдня собираешься. Оставила меня наедине с дедом. Поэтому ближайшие 5 минут были наполнены приколами и анекдотами. Местами я уже жалел, что затеял это свидание. Но моя миледи наконец-то была готова к выходу. Спросила, как она выглядит. Господи, да так же, как и до этого. Ничего же не поменялось. Подумал я про себя. А на деле сказал, что она стала намного лучше. Поехали уже скорее, а то дед хочет новый прикол отмочить. Мы наконец-то выехали. Ура! Я был счастлив. Мы сели в лифт, спустились во двор и уже собрались наслаждаться прогулкой. Но у самой двери мы встретили хозяйку моей соседки. Черт, давай в рассыпную. Мы начали побег. Мы мчали как ветер, как Бонни и Клайд. Ну, это по нашему мнению. А на деле нас тут же догнала хозяйка и потащила обратно в дом. Да блин! Я же просил, собирайся быстрее. Если бы не твои сборы, мы бы уже были далеко. Теперь жди, когда выпадет новый шанс. Ну что ж, дорогие друзья, на этом пока что все. Всем большое спасибо за просмотр. Обязательно жмакните лайк, напишите коммент. И также посмотрите другие видео на этом канале. Они тоже интересные. Всем спасибо, до новых встреч.